У нас есть еще один победитель беспроигрышной бесплатной лотереи. И расскажите, пожалуйста, как вы выиграли эту игрушку? Ну, хочу сказать, что это очень замечательная игрушка, которую я выиграла. Это чудесным образом у меня очутилась... Ну, во-первых, меня зовут Ирина. Всем здравствуйте. Как я здесь оказалась на этой выставке? Очень интересно. Еще я всю ее не прошла. Я сейчас думаю получить удовольствие от ее созерцания. В соцсетях, в телеграм-канале я увидела о существовании такой выставки где-то неделю назад. Сфотографировала именно эту страничку в соцсетях. И сегодня, проезжая мимо, вспомнила совершенно нечаянно, вспомнила, что где-то здесь, на очень красивой улице Рождественской, Рездвяна, происходит такая чудесная выставка. Тем более... Что... Это была судьба. <laughs> это была судьба, тем более я сюда зашла и сразу получила вот такое чудесное чудо, еще не придумала ему название, но я это, эту игрушку отправлю своему мужу, он меня виськовый, вин защищает нашу краину, вин. так. Вин находится не, от нас в Харьковской области. Вин штурмовик третьего бригады. Азов, а uh -huh. він думаю, буде здивований, буде рад від того, що йому прийде посильці такий розовий, щасливий, харківський заєць. харківський заяць. Харківський <рес> заяць так <рес> Дякую. всіх запрошую на цю виставку завтра ще останній день. Я думаю, ви отримаєте масу задоволення. Тут це гарні, симпатичні дівчата сидять, багато всього, чого хочеться розкрити, розказати. Долучайтеся, бо не так багато гарних, приємних моментів зараз у нашому житті. А тут ви здобудете, здобути получите у усі свої кишені, радість і приємні подарунки. Дякую, хай вертається ваш чоловік здоровим та живим, і нам всім перемоги. Зайць допоможе.